Таможня упростит процедуру оформления импортного сырья для крупных производителей. Соответствующее поручение подписала начальник ведомства Юлия Марушевская. Теперь растаможка груза будет осуществляться по цене, указанной в договоре. Обязательные условия – использования сырья для собственного производства и на отечественных мощностях. Неважливо від того, з якої країни это а важливо Те, що у вас є хороша податкова історія. Важливо, те, що можна прослідкувати далі, як все відбувається, і немає потреби ускладнювати вам життя на митниці і затягувати цей процес, Отмечу, така система заработає только для компаній, які ведуть бізнес відкрито. Це дозволить виграти час і сікономіть на оформленні груза. У нас не будут проблем с растаможкой сырья, которая жизненно необходима для нас. Это будет достаточно быстро, не будет каких-то задержек, не будет основки производства соответственно. То есть у нас процесс тоже как бы непрерывно идет, постоянно нам необходимо сырье, жизненно необходимо.